В ефірі Бесарабія ТВ новини в студії Олена Малайван. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. У селі Випасне Білгородністровського району пройшла акція проти вілінфекції та СНІДу. У столиці Придунав'я зафіксували спалах кишкової інфекції. Ізмаїл розвиває партнерство з Румунією. У Білгородністровському районі побили та пограбували родину голови Приморської сільради. До керману завітали гості зі столиці, відомі українські артисти Ольга Сумська, Євген Паперний та Віталій Борисюк поспілкувалися з пресою, а потім зіграли виставу Сублімація кохання. Про це ти не тільки дивіться далі більш розлогіше. Залишайтесь з нами. 8 листопада в кабінеті у мера відбувся прийом громадян. А керманці йшли з питаннями та надією, що їх почують і допоможуть. І як то кажуть, з перших вуст дадуть необхідні поради. Що хвилює городян, знає Тетяна Карпенко. В кабинете городского головы Белгороднестровского утром 8 ноября было людно. На прием пришли окерманцы, которых волнуют различные проблемы. Жители по улице Новосадова и просят привести их дорогу в порядок. После того, как там менялись коммуникации, улица во время дождя превращается в сплошное болото. В принципе, мы все с города вносим и не только Новосадовая, Садовая, там и 9 января, эти вот эти все подъемы. То есть, да, ту основную часть города мы рассматриваем в бюджете, планируем в бюджете следующего года внести туда ремонтные работы в титульный список. Но поддержат депутаты или нет, это уже а Вы повезите там депутатов когда дождик, чтобы они прошли по Новосадову. Так у нас тут есть документы есть здесь наши. Да. Там фотографии. Они есть. увидят, что там пройти школьников не Это же садово, Я знаю. Там маленькие детки идут в школу. С вопросом о помещении, а точнее о продлении аренды договора обратилась и общественная организация. Проблема уже длительное время висит в воздухе. Пообещали решить ее на следующей сессии. Ну, это обычная история, да. документы подавались, они ответ должен был поступить из управления коммунальной собственности, и коммунальная собственность не реагировала, я так понимаю. Ответа не было. Вот и все. Первый зал отправлял на вас, а вы не отвечали, да? числа был передан пакет проектов решений на, понимаю, на он До сих пор он был завизирован, его надо было просто опровергнуть. На этот раз к мэру обратились 10 человек. К примеру, жильцы по улице Победы 12 столкнулись с трудностями передачи документации из ЖЭО на баланс ОСМД и остро нуждаются в помощи водоканала. В горсовете пообещали и с этими проблемами разобраться. Заседание технического совета решение вопроса, что на сегодняшний день квота поставки данной проблемы не имеет никакого значения. То есть воду вы поступаете, проблем подачи нет у вас. Хорошо. То есть я обращаюсь к вам в рабочем порядке. Мы, мы ну, они вам должны сообщить, когда по плану ну, будут произведены эти работы. работы. А вот Наталья Николаевна живет в центре города. По ее словам, из-за самовольного строения ее соседей у нее в комнатах стало темно. Женщина в недоумении. Кто давал разрешение на такие застройки? Ведь там нарушены все нормы. Мэр предложила создать комиссию по этому вопросу. У меня два окна, и вот тут вот выходали. Вы этого не видели? Вы не видели, в каком я состоянии живу? Мы видели. видели? Да, мы Вы даже даже знаете, что, что я игру? лампочку включаю и не выключаю даже ветер? Даже летом. Вы знаете, что у меня минус 16? Вы знаете, что я почти слепая? Вы знаете, что я живу на ощупь? Что я днем среди белого лета жгу электричество? Вот с такими трудностями каждый день сталкиваются керманцы. И главное для них – это надежда, что их услышат и помогут решить наболевшие вопросы. Татьяна Карпенко, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ. У Білгородністровському напередодні зимових свят для городян планують купити штучну ялинку а разом з нею іграшки та ілюмінації. Що з цього приводу думають самі акерманці? Дивіться в сюжеті Наталії Чеботар. На календаре 8 ноября, а власти Белгород-Днестровского уже готовятся к новогодним гуляниям. На последней сессии акерманские избранники приняли решение выделить из казны города некую сумму на покупку искусственной елки, иллюминации и игрушек. Но вот стоимость такого удовольствия составит порядка 120 тысяч гривен. Со слов чиновников Белгород-Днестровского, такая дорогостоящая красавица прослужит городу не менее 10 лет. Мы решили также узнать мнение акерманцев, как они относятся к такому решению власти. Если она ну, будет служить и в дальнейшем, а не на один раз, тогда, наверное, да. Потому что ну, каждый раз 2-3 куба елок вырубить, которая для того, чтобы ну, в товарный вид приобрести, растет не менее 10 лет, ну, наверное... Ищущая. Стоящая, да. Искусственная она, во-первых, ну, прослужит не один год. Во-вторых, каждый год цена природной елки, ну, ели растет с каждым годом. Елка есть, ел, впереди Белого дома, елка есть, пожалуйста. Зачем вот так? Я говорю, пенсии поднять не могу, зарплаты поднять не могу. зарплату уже вроде бы их подняли. Услуги дорогие, все дорогое, они так и деньги на гульки тратят. Вот лучше тут вот что-то родить, то самое, и все. лучше эти, эти деньги отдать те, которые нуждаются в нем, понимаете, а 120 тысяч что это очень, как вы считаете, это большие деньги? Это очень большие деньги. И куда ее поставят? Последние шесть лет новогоднюю красавицу украшали у здания горсовета. Но в связи с тем, что в 2016-м на территории постелили газон, принимать гостей здесь явно не получится. Тем временем в социальных сетях германцы активно обсуждают еще ряд вопросов по организации новогодних праздников. Особенно, где же горожане хотят водить хороводы. Мы тоже решили их об этом спросить. Есть у нас и крепость, есть парки хорошие. Трудно сказать. Народ уже как бы привык немного к этой площади возле Горасполкома. И в принципе получалось там неплохо. У организаторов. Не знаю, как в этом году будет. Если будет много ну, а снега, можно не отменять эту традицию. Ничего с этим покровом не случится, я думаю. Я думаю, где-то должен быть в районе крепости, наверное. Угу. Потому что как-то там располагают память историческая и так далее. Я думаю, там было бы лучше. Как видим, часть опрошенных предлагает проводить новогоднее гуляние у крепости. Но вот добираться туда и обратно не всем удобно. Есть и другие предложения. В парке мира там есть хорошая площадка, то есть, ну, вот похоже на вот эту, да, только посередине там куча места. То есть, в принципе, достаточно места для того, чтобы, мало того, э сразу возле елки есть и сцена, то есть в принципе для очень, очень удобное место, скажем так, и во-вторых, там везде есть ну, по кругу есть лавочки. Мнения есть разные, но то, где все-таки разместят главный символ нового 2017 года, пока остается загадкой. В любом Случаї хотілось би, щоб гараздські чиновники прислушались кірманцям перед тим, як приймати окончательне рішення. Наталія Чебетарь, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ. У Білгородністровському районі бандити жорстоко побили та пограбували родину голови Приморської сільради. Ось що про це розповідають у прес-службі місцевого відділу поліції. 7 ноября в дежурную часть Белгороднецовского отдела полиции поступило телефонное сообщение от 59-летнего жителя села Курортное о том, что трое неизвестных в масках путем повреждения металлопластиковых дверей проникли к ним в помещение и связав его и его жену причинив при этом Телесные повреждения завладели их имуществом, а именно деньгами и ювелирными украшениями. На место происшествия выезжала следственная оперативная группа, которая занималась опросом местных жителей на предмет установления лиц, которые совершили данное преступление. На данный момент открыто уголовное производство по статье. 187-й разбойное нападение Уголовного кодекса Украины. Ведется следствие, устанавливаются лица, которые причастны к совершению данного преступления. Дорожні покриття вулиці Соборної, колишня Свердлова, у Білгородністровському, знаходиться не в кращому стані. Як вважають Акерманці, місцевій владі слід звернути увагу на цю проблему і намагатися її усунути. Детальніше дивіться в наступному сюжеті Анастасії Гетманець. Ця транспортна артерія схожа на американські гірки і проїжджаючи нею, маєш відчуття, що знаходишся на атракціоні. Як стверджують місцеві жителі, особливо сумно тут у дощову погоду, де калюжі перешкоджають вільному пересуванню перехожим. Ну, ужасно, що обіщають і все. Зараз Раз сюди можна пройти. А дощ коли? Водають щось ніс. Там колабатний, та взагалі сюди не нельзя перейти. не заперти. Uh -huh. Не робить? Незадоволений станом дороги і ось цей чоловік. Що ходимо, ноги ламаємо, то дівне время, а ночі ще хуже. Uh -huh. Ні, ну ще лампочки є, світять. Uh -huh. Ну, як, як хто це може бути задоволений цією дорогою. Всі недоліки дороги гірки своїм неозброєним оком запримітила і акерманка Наталя Антонівна. Ну а що там можна сказати? Там дороги немає. Там с одні ями і все, там балотяка отака, туди далі взагалі болото поколіна, коли дощ іде. Все не змогла промовчати Наталя і про цю купу сміття, яка дивиться прямо у вікна її будинку. Вона запевняє, що бруд і непотріб давно набрид мешканцям вулиці, які вже просто не в силі спостерігати за цією картиною. Тут мусорки взагалі не місце. Це, по-перше, тут частний вот этот участок. А звісно, не убирай, ну це що, уборка. Тут криси, вот такі от бігають ціле літо. Тут ми ходили до к начальнику. Щоб он убирал тут раз, приїхали там, грейдером згорнули от це все. Це було просто мудуюче. І все, і все. Больше ніхто нічого не діє. Отож, як бачимо дорожнє покриття, що по Соборні, залишає бажати кращого. Місцевій владі слід ліквідувати недоліки не лише на центральних артеріях, як кажуть городяни, слід приділити увагу і іншим вулицям. Анастасія Гетманець, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. На Одещині затримали чергових нелегалів. За минулу добу стражі кордону зупинили шістьох незаконних емігрантів. Одного з них нашого співвітчизника помітили за допомогою квадрокоптера за 50 метрів від лінії державного рубежу. Це сталося між молдовським населеним пунктом Первомайськ та українськими кучурганами. Трохи пізніше наряд відділу Степанівка зупинив ще трьох порушників громадян Молдови, які намагалися потрапити до нашої держави. Серед них було двоє неповнолітніх. Військовослужбовцям також вдалося затримати і двох українців, які їх очікували. Про це повідомляють у Держприкордонслужбі. У селі Випасне Білгородністровського району пройшла акція проти віл-інфекції та сніду. Кожен бажаючий міг звернутись до сільської амбулаторії та пройти експрес-тест, аби дізнатись про стан свого здоров'я. Деталі дивіться у наступному сюжеті. У цьому кабінеті Випасненської амбулаторії незвично людно. Місцеві мешканці прямували сюди, аби пройти експрес-тести на виявлення ВІЛ-інфекції та СНІДу. Якщо одна смужечка – негативний, дві позитивний. Сейчас вы видите, наши медсестры, доктора и соцработники. При этой акции мы раздавали литературу, средства защиты. Значит, сегодня протестированы, приходили люди, больше 40 человек приходили. Но ну, вы видели, что приходили молодежь, приходили пожилые люди. Это люди, которые просто которые переживают за свое здоровье и свое, что, переживают и хотят, хочет узнать о своем статусе. Як розповідають організатори акції, співробітники Білгородністровського шкірно-венерологічного диспансеру, люди їм дуже дякували за надану можливість дізнатись про свій віл-статус на місці, не виїжджаючи до районного центру, учитуває э, сегодня, що нас інтересують більше привічний звено, Это район, это амбулатории семейного типа, но также в городе. И мы проводим различные акции. Только в этом году мы практически уже провели, вот на сегодняшний день это будет 13-я акция. Что она нам дает? Нам дает то, что мы... Проводимо обслідування пацієнтів з швидкими тестами. Ми працюємо в плані інформаційного поля, тобто наглядна агітація, там, журнальчики, буклети, брошурочки. затем видаємо безплатно презервативи, це є профілактика цих, цих заболівань. Найголовніша мета таких акцій вчасно виявити вірус у організмі людини та почати лікування. Не запускати хворобу до важких стадій. Як розповідають медики, наразі кількість хворих у Білгородністровському та районі поступово зростає. А тому зараз направлені усі сили на вчасне визначення віл статусу людини. По нашому плану роботи заплановано більше 15 акцій. На сьогоднішній день проходить третя акція. Перша проходила в Шаба, друга – в Сарказачі. І сьогодні ми в Випасному». Знаете, проблема инфекции ВИЧ-спида на сегодняшний день является очень острой на территории города и района. Потому что, как показывает практика и результаты анализов, при каждой акции порядка 4-5% выявляется людей, которые являются инфекционными, инфицированными ВИЧ-спидом. Як кажуть медики, подібні акції необхідні саме для того, аби людина могла знати стан свого здоров'я, тому що вчасна допомога хворому це довгі роки життя. Олена Анатолій ТВ. Черговий спалах кишкової інфекції в столиці Придунав'я. Як повідомляє Держпродспоживслужба, з 5 по 7 листопада в Ізмаїлі серед вихованців дошкільного навчального закладу номер 19 зареєстрували 8 випадків захворювання на гостру кишкову інфекцію. Потерпілі діти віком 3-4 років. Із перебігом захворювання середньої важкості їх госпіталізували до лікарні. Попередній діагноз ротавірусна інфекція. З метою розслідування спалаху створили робочу групу та провели перевірку. Ірку, в ході якої виявили ряд порушень санітарного законодавства, діяльність садочка тимчасово призупинили до 14 листопада 2016 року. Про це повідомили на сайті Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. У кінці жовтня на запрошення голови повітової ради Тулча пана Хорія Теодореско делегація в складі мера столиці Придунав'я, його першого заступника, директора Ізмаїльського бюро сприяння інвестиціям і директора агентства транскордонного співробітництва Єврорегіон Нижній Дунай відвідала Румунію, з якою метою дізнаєтесь далі. Рабочая поездка в Румынию и ее результаты. Городской голова Измаила Андрей Абрамченко рассказал о договоренностях, которые удалось достигнуть в ходе недавней встречи с представителями уездного совета Тулча и Ассоциации трансграничного сотрудничества Еврорегион Нижний Дунай. Впервые была озвучена совместная реализация ряда проектов, которые очень, которые заинтересованы громада города Измаила. Это Лебяжье озеро, это дворец спорта, это детское отделение с реанимацией и городская поликлиника. Это пассажирские сообщения между Тульчей и Измайл». На днях МИД Румынии в ответ на официальный запрос уездного совета Тулча подтвердил возможность упрощенного пересечения границы гражданами, проживающими в пограничной 30-километровой зоне. Что касается пассажирского сообщения, есть четкое разъяснение Министерства иностранных дел Румынии где указано, что жители города Измаила при получении талона в Генкосрасте в Одессе получается он быстро, действует в течение двух лет. Это касается речного транспорта. К сожалению, город Измыл не касается э, э, автомобильный транспорт. Сегодня любой житель города Измаила, даже не имея визы, но имея загранпаспорт, с этим талоном, может Пройти, пройти таможню и погранпроверку здесь на территории города измыла, на катере своем, выехать в Тульчу, перемещаться полностью по всей дельте Дуная, немножко не доезжая до Констанции, может посещать Галац спокойно, значит, неограниченное время, в течение двух лет. Стороны договорились организовать для туристических агентств Измаила ознакомительный тур. Цель – установить прочные партнерские отношения между коллегами Украины и Румынии. Мы можем на следующей неделе собрать представителей турфирм и предложить им этот Во-первых, это спокойное посещение Дельты Дуна, это может быть и рыбалка, это просто отдых может быть. Это включая сулину, включая Святой Георгий, это все выходы на, пересеч... ну, на выходе Черного моря. Там есть хорошие условия для отдыха, сердечные отели. Румынские туроператоры с румынской стороны готовы предоставить сейчас свой транспорт, просчитать свои услуги, сколько это будет стоить, и полностью организовывать туристические поездки из Мельчан в Румынию вот в эти... вот на этой территории. Обсуждался также проект создания полноценного туристического развлекательного комплекса на территории Лебяжего озера в Измаиле. Нам были предложены также проекты по капитальному ремонту ливневых, то есть дорог, которые выполняют функцию ливнесток. Это те улицы, по которым идет ливневая вода, и для того, чтобы она не упадала в канализацию, чтобы дороги были отремонтированы, чтобы Лебяжье озеро было в самом деле местом отдыха, будут ремонтироваться еще и эти дороги. В Бухаресте состоялась встреча с представителями торгово-промышленной палаты и с президентом палаты господином Насти Владою. В городе Измыли будет открыт виртуальный офис торгового промышленной палаты Румынии. Это рассматривается вопрос реализации ряда проектов по Черному морю, по морскому транспорту и так далее. Как подчеркнул Андрей Абрамченко, в результате проведенных переговоров двухсторонние отношения между Измаилом и Толчей вышли на качественно новый уровень. Мы выступаем как добросовестный партнер, и не только добросовестный, еще и компетентный партнер. И это заявлено на всех уровнях руководства Румынии. И нам уже предлагают принимать участие в проектах. Я думаю, что весной мы покажем результат наших кепчені, наших договорних з романської сторони, нашої роботи в тічені цього року. Галіна Величка, Ігор Коц, Ізмаїл, Бісаребія ТВ. 7 листопада в Білгородністровському центрі культури і дозвілля за кілька хвилин до початку вистави Сублімація любові відомі українські артисти Ольга Сумська, Євген Паперне та Віталій Борисюк поспілкувалися з пресою. Про що говорили, розповість Тетяна Карпенко. Яркие декорации на сцене и не менее яркие и талантливые артисты. В Белгороднестровском аншлагом встречали известных украинских звезд – Ольгу Сумскую, Виталия Борисюка и Евгения Папернова. Перед спектаклем состоялась пресс-конференция. Рассуждали о роли театра и телевидения в современном мире. Моя задача сейчас – создать вам настроение. Людям в зале сидящим – юмор, любовь добрые человеческие отношения женщины и мужчины вот и это мне кажется вот, людей теперь уже это тянет в театр в театр пошла что что да да в театр пошла молодежь наша беда в чем антреприза, мы дорогие я вкладываю свои деньги в постановку как продюсер как антрепренер и естественно у меня билеты дороже приходится снижать сумму гонорара артистам, чтобы билеты были доступными для зрителей и люди могли чаще посещать театры, подчеркнул продюсер. Затем на сцену вышел и Виталий Борисюк. Евгений Паперный с улыбкой назвал его соперником по жизни и по спектаклю, передал ему слово. Затронули тему публики разных регионов Украины. Люди такие же изголодавшиеся, по настоящему творчеству, по, живому способу, по, по театру, поэтому вы знаете, мы больше всего боялись, так как спектакль русскоязычный на русском языке у нас были такие побоивания, да, да. когда у нас был целый тур 7 городов или 8 по Западной Украине, Заходить. причем самые такие э, в плане э, украинской умовы радикальные, но э, оказалось все наоборот. Ольга Сумская отметила, что ей впервые пришлось побывать на землях украинской Бессарабии. И наибольше всего ее удивила жемчужина Белгороднестровского, а Керманская крепость. Я такая счастлива, поверьте, я зарядилась такой неимоверной энергетикой, всем раджу приезжать сюда и бажаю, и чтобы саме ця фортеция и ці славетні места истории Украины стали перлиною для всего света, туристичного формату. Я отримала величезну насолоду. Уходя в гримерку, артисты пообещали, что приедут в Акерман с другими спектаклями. О том, как их встречали зрители и о великолепном представлении, смотрите в следующем сюжете. Татьяна Карпенко, Анатолий Лукенчук, Бессарабия ТВ. Стопада у Білгородністровському відбулась значна подія. До міста завітали гості зі столиці. В центрі культури і дозвілля пройшла вистава Сублімація кохання, яку зіграли трійка відомих українських акторів. Подивитись на кумирів багатьох українців ходила і Анастасія Гетманець. Про свої враження повідає і вам. В неабиякому очікуванні перед спектаклем знаходились глядачі. Валентина Орлова чекає від вистави лише приємні враження, які їй подарують відомі артисти. Позитивних емоцій. Творчості високої культури, мистецтва. Все-таки ж народна артистка України Ольга Сумська має подарувати нам талант на цій сцені. Хочеться цим так проникнутись, понести з собою цю культуру, гри, театр. Це завжди було високо, гідно, достойно. За словами Олесі, раніше в Біле місто на Дністрі приїжджало багато акторів з різноманітними п'єсами, після яких у глядачів залишалися тільки приємні враження. театр – это особая магия. И когда к нам приезжают такие известные украинские актеры, актрисы, это очень приятно. Я знаю, что в истории нашего города нас часто раньше посещали. И это был праздник, как бы целый город собирался в небольшом как бы, зале. И я очень рада, что все-таки я имею честь побывать на вот таком волшебстве, сказке, скажем так. На сцені центру культури та дозвілля розгорнувся справжній роман. Ця п'єса про вродливу журналістку Паолу, в яку з першого погляду закохується політик Леоне. Однак похилий вік заважає чоловікові завоювати молоденьку спокусницю. В сублімації кохання можна побачити палку італійську пристрасть, флірт, а неперевершена гра акторів змусила глядачів сміятися до сліз. Вам я, Я хочу, щоб чуваю любов. Приходите сегодня вечером ко мне домой. А, его Да? И все не увидеть вашего подарка? Я даже не верила, что он у вас есть. Ну, в таком случае... Что в таком случае? А, ну, в таком случае, я счастлив, что вы здесь у меня дома. Да. Ця вистава змусила акерманських глядачів замислюватись над важливими питаннями, які в усі віка ставали перед людством. Хто може сказати, відкуди беруться наші чувства, ані приходять ні за туда куда хотя? А от постаранішові від вас. Чарівна красуня Ольга Сумська надто сильно знущалась над своїм залицяльником, адже дівчина знає, що політок до нестями в неї закоханий. Сядьте, кам'я баблі. Сядьте, не задавайте. Отож, вистава пройшла успішно. Глядачі отримали масу задоволення. Сподіваємося, актори і надалі будуть радувати українців своїми неймовірними спектаклями. Анастасія Гетманець, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ. Ось таким позитивним сюжетом ми завершуємо наш випуск. Зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18.00 на телеканалі Бесарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.